Тишка. Пофиг дым, да? Тишка. Будь здоров. Тишка, ты идешь почти по перу чьему-то. Ты что, хочешь сажать перо, что ли? На нем же все равно мяса нету. Тут что, где-то канализация, что ли? Звуки как на первом этаже в ванной. Еще одно пюре по ходу дела. А где то пюре? Тут кого-то сожрали? Тиша, ну вы бы куда-то меня зачем полтащить? Я штуки. Просто тапочка. А там вообще крапива. Я даже не наш балкон. Стрелянный кот, жующий мышей. Иногда ведет себя как собачка.